На заре времен две великие богини встретились. И решили они помериться силушкой. Не сменяли недели, но так никто и не проиграл. С тех пор женский день 8 числа. Почему? Потому что женщина 8 чудо света. Гемма не остается в стороне от поздравлений всех женщин и дарит скидку минус 12% на абсолютно все уже 9 марта. Скидка будет работать как на Дзержинского 118, так и на Космонавтов 2Г. А вообще со скидкой можно все через интернет-магазин заказывать, так даже и удобнее.